Органы финансовой полиции осуществляют работу по выявлению и возвращению активов, добытых преступным путем и выведенных из Казахстана за рубеж. Так, в ходе расследования уголовного дела в отношении организованной преступной группы Храпуновых агентством финансовой полиции направлено международное поручение в компетентные органы Швейцарской конфедерации об оказании правовой помощи по уголовному делу. Документы и доводы, приведенные в поручение об оказании правовой помощи, изучены и проанализированы уполномоченными органами Швейцарии, по результатам которых начато уголовное преследование в отношении Храпуновых на территории Швейцарской конфедерации по факту отмывания денежных средств и иного капитала, добытых преступным путем. В настоящее время компетентными органами Швейцарии арестованы активы семьи Храпуновых до установления законности их происхождения, изъяты банковские, финансовые и другие документы для изучения и дачи правовой оценки по ним действиям фигурантов по делу.